Здравствуйте! В эфире телеканала «Итоги дня», в студии Надежда Саханская. Коротко о главных событиях. При крушении вертолета «Робинсон» 2 человека погибли на Сахалине. На борту находились 3 пассажира, пилот и семейная пара. Праздничные выходные требуют особых условий. С 22 по 27 февраля все службы Якутии перейдут на режим повышенной готовности. Обучение творчеству, IT и биотехнологиям. В городе Мирный ведется строительство Дворца детства. Создание и имена из далеких 40-х. В республике сохранились стеклянные изделия местного производства. Расскажем, какие вещи сохранились и где раньше находился завод. Новый чемпион благодаря родителям начинающих спортсменов. В Ленске открыли спортивный зал по вольной борьбе. В результате крушения вертолета «Робинсон» в Сахалинской области погибли пилот и один из пассажиров. Воздушное судно после аварийной посадки было обнаружено северо-восточнее горы Красная, вблизи Южно-Сахалинска. 17 февраля в 15:05 по местному времени вертолет с 2 пассажирами вылетел с посадочной площадки «Оленья горка», находящейся на территории Южно-Сахалинска, к горе Пик Чехова. Через 11 минут воздушное судно приземлилось, после чего пилот не подтвердил взлет органу воздушного движения. В 16:02 сработал сигнал бедствия воздушного судна по международной спутниковой системе. Выживший пассажир был эвакуирован с места крушения. По данным властей, он получил травмы средней степени тяжести. Он находится под присмотром врачей. По факту крушения возбуждено уголовное дело. В Якутии с вечера 22 февраля будет действовать режим повышенной готовности. Режим ввели вплоть до утра 27 февраля в связи с длинными выходными. Повышенный режим готовности ввели с целью предотвращения различных ЧС, которые могут возникнуть в регионе. В течение выходных все силы и средства будут направлены на то, чтобы ликвидировать возможные аварии на коммунальных объектах. В случае возникновения чрезвычайных ситуаций или техногенных пожаров следует незамедлительно звонить в экстренные службы 101 и 112. В Якутии ГИБДД перейдет на усиленный режим службы. Особое внимание уделят выявлению нетрезвых водителей. Так, с 20 по 26 февраля Госавтоинспекция республики будет работать в усиленном режиме несения службы. На федеральных и региональных автомобильных дорогах Вилюй, Лена, Колыма на базе спецфургона КАМАЗ в круглосуточном режиме несут службу сотрудники Госавтоинспекции. Экипажи ДПС не только обеспечивают безопасность на трассах, но и оказывают помощь при возникновении трудных ситуаций. Всего в республике с начала года зарегистрировано 58 дорожно-транспортных происшествий, в которых погибли 4 человека, 87 получили травмы различной степени тяжести. В Нерюнгринском районе не прекращается работа по оказанию всесторонней поддержки мобилизованным землякам. Подробности в материале далее. Продолжается непрерывная работа общественных организаций и всех неравнодушных граждан по сбору гуманитарной помощи и денежных средств в помощь мобилизованным и добровольцам Нерюнгринского района, принимающим участие в специальной военной операции. В принципе, нерюнгринцы в этом плане, они очень такие люди, которые быстро реагируют на ситуацию, когда кому-то плохо, да? Когда у кого какие-то возникают проблемы, тем более, когда это возникают проблемы не то что проблема, когда возникают трудности в жизни, когда необходимо кому-то оказывать помощь. Вот. И здесь, то есть у нас вот деятельность, поэтому в работе нашего штаба она не прекращалась. То есть мы как бы из года в год практически любая инициатива, которая идет либо от района, либо от республики, либо от России, наши волонтеры, те, которые есть наши нерюнгринцы, они как бы в этом охотно принимают участие. Накануне неравнодушные жители поселка Беркакит также приняли активное участие и в очередной раз откликнулись на призыв о помощи. Я хочу сказать о том, что с поселка Беркакит мобилизованно ушли 5 ребят. Добровольцами 3. Мы обратились к жителям поселка, к трудовым коллективам об оказании помощи нашим ребятам. И я хочу сегодня сказать о том, что где-то в пределах 300 тысяч мы собрали деньгами, продуктами питания, не портящими, да, вот, и продолжаем работать в этом направлении. Пункты сбора помощи продолжают работать во всех населенных пунктах района. Также не прекращается всесторонняя поддержка семей мобилизованных. Иван Лазаренко, Вадим Барашков, Нерюнгри.
Банк России с 1 апреля 2023 года запускает пилотный проект на реальных операциях с цифровым рублем с участием 13 банков. Обычные клиенты не смогут участвовать в тестировании на первом этапе, а регулятор после его завершения сможет определить, как будет масштабировать использование цифрового рубля. Все 13 банков-участников прошли тесты и технические, и операционные. Регулятор рассчитывает, что они 1 апреля выйдут в пилотный проект с теми клиентами, которых определили. Тем временем в приложении госуслуги заработал сервис подтверждения личности. Он работает в тестовом режиме. Эксперты полагают, что сервис позволит повысить защищенность персональных данных пользователей. А после введения сервиса в правовое поле, как ожидается, появится возможность использования QR-кодов и для взаимодействия с госорганами. Как сообщил глава Минцифры Максут Шадаев, технология позволит в большинстве бытовых ситуаций использовать вместо паспорта QR-код на смартфоне. Это позволит заменить использование бумажного документа в 80% бытовых ситуаций, когда нужно показать паспорт или подтвердить возраст. При этом обычный паспорт не меняется. Разработан комплексный план развития здравоохранения в районе до 2025 года. В него входит вопрос подготовки квалифицированных специалистов. Так, медиков готовят в ведущих вузах Санкт-Петербурга, Москвы, Томска, Якутии и других городах страны. Также привлечение медиков осуществляется по госпрограммам «Земский доктор», «Земский фельдшер». В 2023 году предусмотрено 12 квот для участковых врачебных амбулаторий в поселках Айхал и Алмазный, больницы в Светлом, Чернышевском и Удачном, фельдшерского пункта в поселке Заря и в городе Мирный. Более того, в городе Мирный ведется строительство Дворца детства, современного центра дополнительного образования для детей и подростков, где будут обучать как творчеству, так и IT и биотехнологиям. В ходе рабочей поездки в Мирнинский район ход строительства объектов проверил главарь республики Айсен Николаев. Во дворце будут работать Центр цифрового развития детей IT-Куб, который войдет в федеральную сеть, а также детский технопарк «Кванториум». Для творчества установят фото- и видеостудии, большой актовый зал для проведения культурных мероприятий. Цифровизация активно входит в образовательную систему. В честь юбилея детского развивающего центра «Маленькая страна» прошли мастер-классы. Воспитатели наглядно показали гостям использование цифровых методов на занятиях с детьми. Подробности в материале Галины Чекуровой. Детский развивающий центр «Маленькая страна» начал свою деятельность в 2013 году. В честь юбилея в стенах образовательного учреждения были проведены мастер-классы по 5 направлениям для воспитателей частных садов. Одним из них стало занятие по математике. Сегодня наши гости увидят квест-игру по математике. Всегда образовательную деятельность мы строим в игровой форме, так как наши дети, играя, учатся и развиваются. Поэтому у нас будет увлекательное путешествие квест-игра. Квест-игра пройдет, есть мультики очень нравятся детям. У нас будут фиксики, потеряется нолик, они будут искать нолика, при этом они под стрелками идут, находят задания и будут выполнять. Так, есть задание рецепт сделать варенье, геометрический салат и тому подобное. Положите в тарелку один зеленый прямоугольник. Прямоугольник. Вот. Положили. Будем делать салат. Участие в мастер-классах приняло более 20 воспитателей столичных частных детских садов. Они отметили высокий профессионализм воспитателей и большой интерес детей. Маленькая страна славится тем, что очень хорошие подготовленные кадры и качественная подготовка самих педагогов. А так дети радостные, довольные, веселые. И нам очень многое понравилось. Мы для себя подчеркнули очень много интересных моментов. Потому особенно как используется оборудование, которое мы получили в прошлом году по программе «Демография» от Министерства образования, используется в полной мере, буквально на 110%. И некоторые фишки мы для себя запомнили. Частные детские сады Якутска активно сотрудничают с управлением образования. Так, благодаря их тандему дети от 1,5 до 3 лет могут обучаться в дошкольных образовательных учреждениях частного типа по цене муниципальных. А для детей старшего возраста предусмотрены субсидии. Галина Чекурова, Григорий Охлопков, Якутск.
Социальная франшиза «Добро-центр» добралась до удачного. Центр доп. Образования, который присоединился к программе, получит доступ к различным волонтерским сервисам, маркетинговую поддержку и помощь в привлечении спонсоров и партнеров. Также волонтеры смогут учиться у коллег из других регионов правильно писать проекты и защищать их. На базе центра планируют проводить мероприятия, например, спортивные состязания или праздничные торжества. В центре установили цифровой монитор, на нем все желающие могут посмотреть предстоящие мероприятия и подать заявку на участие. В Якутии помимо удачного такие центры есть в Чурапче и Алдане, а среди крупных городов России к проекту присоединились Москва, Петербург, Новосибирск и другие. Будет проходить у нас обучение, мы будем оказывать им поддержку в области реализации проектов различных. И взамен от федерации мы будем получать помощь в реализации собственных проектов, обучение. Плюс сейчас вся команда наша, волонтеров и работников Добро-центра, проходит обучение от федерации. Плюс мы будем ездить и иметь доступ в закрытые площадки, форумы. Также получать опыт от других организаций, которые реализовали какие-то социальные проекты. Родители школьников республики обсуждают вопросы развития родного языка. Первое большое родительское собрание проходит в Якутске. Здесь принимают участие родительские комитеты, руководители школ, а также представители общественных объединений. Не секрет, что в нынешнее время подрастающее поколение все реже читает на родном языке и разговаривает. Как говорят эксперты, они постепенно забывают свой родной язык. Поэтому в течение 2 дней родители обсудят вопросы воспитания в семье, покажут эффективные методы обучения на родном языке, примут участие в мастер-классах и на выставках. Снизился уровень владения родным языком, и чтобы решить эту проблему, нам нужно принять какие-либо решения. И здесь мы собрались для того, чтобы обменяться опытом. Итогом мероприятия организуем сеть родительских комитетов, где будем обмениваться мнениями, опытом, и каким образом можно детей развивать на родном языке. В архиве национальной вещательной компании «Саха» есть уникальные кадры стекольного завода, как выдували графины, стаканы, конфетницы. Отметим, что он начал свою работу в 1943 году в Якутске, но проработал недолго, чуть более 10 лет. Какие уникальные изделия сохранились и где раньше находился завод, расскажет Светлана Амосова. В годы войны в Якутске начал работать первый стекольный завод. Необходимость в его строительстве была продиктована растущей потребностью республики в стекле и стеклянных изделиях. Мастера стеклодувы изготавливали вот такие графины, стаканы, миски и конфетницы. Свыше 20 экземпляров сейчас хранятся в фонде музея Ярославского. У нас в фондах продукция стекольного завода поступила в 1954 году, когда, возможно, уже в это время намечалось закрытие самого завода. И эти предметы, они уникальны, потому что завода уже как такого, конечно, уже нету сейчас, да, но мы, благодаря тому, что они нам подарили, мы имеем возможность экспонировать, показывать людям, гостям нашего музея. Все изделия стекольного завода имеют характерный зеленый цвет. Это из анамцирского песка, собственно, из которого и изготавливали всю продукцию. Это связано прежде всего из-за большой примеси железа в песке. Могу показать вот такие вот изделия из стекла. Как видите, стенка довольно-таки плотная. И здесь использованы, в принципе, разные техники для декорирования. Бывает шнуровидное декорирование, бывают вот такие специальные узоры наносят по тулову всего изделия, да? И ручки налепные. Они выдуваются отдельно и налепом сразу же вставляются. Также в музее сохранился старый пожелтевший газетный лист «Социалистическая Якутия» от 12 декабря 1943 года. Целый разворот этого номера посвящен заводу. В газете освещена история создания и названы имена людей, которые работали в том далеком 1943 году. Есть статьи
первого директора Якутского стекольного завода Феоктистова, есть статья старшего мастера Аракчеева. И вот эти фамилии и эти люди, которые работали именно в этом стекольном заводе, и отражены как раз в этой газете. Якутский стекольный завод проработал недолгое время. Через 10 лет это стало нерентабельным. Тому служит множество проблем, с которым встретился завод. Но стоит отметить, что именно в годы войны в Якутске местная промышленность и производство получили развитие. По информации краеведа Владимира Попова, стекольный завод находился между улиц Труда и Авиационная, как раз-таки на месте рынка Столичный. В середине 1950-х годов завод закрыли, но до начала 70-х вся продукция еще оставалась на складах. Светлана Амосова, Ясир Мякиков, Якутск. Ледовый городок «Северное сияние» начинает свою работу для жителей и гостей столицы на 202-м микрорайоне. В этом году работники начали готовиться с ноября. Правда, парк открыли позже запланированного из-за погодных условий. До открытия на территории парка проводился конкурс ледовых скульптур на тему патриотизма и живой природы, в котором принимали мастера не только из Якутии, но и из многих регионов нашей страны. Гостей парка ждут знаменитые горки, ледяные чаши и лабиринты, а также множество других аттракционов. В нашем парке можно еще, помимо горок, покататься на снегоходах, квадроциклах, на тюбингах. Есть у нас еще очень красивый каток освещенный. Можно покататься на банане. Ну, приезжайте, мы всегда вам рады, будет весело, наши двери уже открыты. Спасибо. В Старой Руси Новгородской области прошел концерт дружбы. На одной сцене выступили творческие коллективы из Чурапчинского района Якутии и Старорусского района. Два региона объединяют черные страницы истории. Великая Отечественная война. Именно в Старорусском районе 80 лет назад проходило сражение на озере Ильмень, где погибли 3 якутские лыжные бригады. Сегодня на сцене Дома культуры «Русич» потомки славных воинов, солдат Красной армии воспевали «Жизнь и мирное небо», ради которого погибли бойцы-якуты. Коллективы подготовили танцы и песни. Концерт дружбы был подготовлен совместными силами 2 районов – Чурапчинского и Старорусского. Готовились мы конкретно, потому что надо было вести и выставку нашу народных мастеров. Если заметили, то там мужское и женское начало. То есть женское начало – это олицетворение домашнего очага, а мужское – это, конечно, воин, он защитник. И сегодня вот выставка тоже вот собрала очень много отзывов. В Якутске сотрудники транспортной полиции отметили 104-летие со дня образования органов внутренних дел на транспорте. Торжественное мероприятие также было приурочено 29-летию Северо-Восточного линейного управления МВД России на транспорте. В присутствии руководства и личного состава ведомства были награждены ветераны ОВД и отличившиеся действующие сотрудники. Сегодня в Северо-Восточной линии управления МВД по Якутии работает более 300 человек, которые обеспечивают правопорядок на объектах железнодорожного, водного и воздушного транспорта. Дальнейшие профессиональные планы, в принципе, задачи все поставленные нам и министром внутренних дел, и президентом. Это укрепление законности, обеспечение правопорядка на транспорте, выявление, пресечение, это приоритетные направления, это экономических преступлений, коррупционных преступлений, перекрытие каналов поступления наркотических средств, оружия, взрывчатых веществ, боеприпасов. Это основные задачи не только транспортной полиции, а всех правоохранительных органов. Ну, и, естественно, это основные наши цели и задачи. Между тем, в преддверии Дня защитников Отечества самых спортивных полицейских выявляют в Якутске. На традиционные соревнования по служебно-прикладным видам спорта съехались блюстители закона из близлежащих улусов и Якутска. На мероприятии побывала Мария Кардашевская. Полицейские из близлежащих улусов и города Якутска разделились на 23 команды для того, чтобы посоревноваться в силе, скорости и боевой подготовке. В этом году соревнования проходят в 2 этапа. На первом команды состязались в огневой подготовке, стреляли из пистолета Макарова с расстояния 25 метров. Второй этап – военизированная эстафета. К нам прибыли сотрудники из таких территориальных органов, как Мегина-Кангаласский, Намский, Чурапчинский,
горные районы. Этапы соревнований будут следующие. Неполная сборка, разборка пистолета Макарова, автомата Калашникова, силовые упражнения, упражнения на скорость. И в этом году мы добавили новый этап. Это вот, в свете всех подготовок специальных, действиям в специальных условиях будут перенос раненого, а также силовые упражнения. Младший сержант полиции Сергей Тукачев приехал из Кобяйского улуса. В органах внутренних дел он служит первый год, поэтому в традиционных соревнованиях участвует впервые. Однако в спорте мужчина далеко не новичок и настроен на победу. Раньше занимался боксом, легкой атлетикой, стрельбой. Приезжал сюда в Якутск на республиканское соревнование по стрельбе. В соревнованиях в эстафете участвую первый раз во втором этапе. Участвую именно в этапе подтягивания на время 20 секунд. Готовился около 2 недель, довольно-таки долгий срок. Потягивался раз 18, но будем рассчитывать, что получится больше, около 20 раз. И пускай победит сильнейший. По итогам этой нелегкой борьбы сильнейшими среди полицейских признано Управление по контролю за оборотом наркотиков. Ну а среди сотрудников внутренней службы первое место завоевала команда информационного центра. Мария Кардашевская, Григорий Хлопков, Якутск. Известны победители групп первенства республики по волейболу среди команд второй лиги. Напомним, соревнования начались 15 февраля во Дворце спорта «50 лет Победы». Всего принимает участие около 30 команд. По результатам в четвертьфинал среди мужчин вышли сборные Среднеколымского, Татинского районов и волейболисты Северо-Восточного федерального университета. Также завтра состоятся полуфинальные встречи. Завершающие игры и закрытие первенства пройдут 19 февраля. Отметим, что данные состязания приурочены к столетию физкультурного движения в Якутии и столетию отечественного волейбола. По итогам первенства республики во второй лиге первые 2 места отбираются на следующий чемпионат республики в первую лигу. Также в первой лиге занявшие команды 7-8 места, они переходят в следующий год на вторую лигу. Чемпионаты первенства Дальневосточного федерального округа по кикбоксингу в дисциплинах К1 и фулл-контакт памяти первого чемпиона мира из Советского Союза Александра Иванова пройдет с 21 по 26 февраля в столичном центре спортивной подготовки «Триумф». На соревнованиях Якутию представят более 70 спортсменов во всех возрастных категориях. По итогам состязаний будет произведен отбор сильнейших спортсменов округа для участия в чемпионатах и первенствах России. Ну а в Ленске открыли спортивный зал по вольной борьбе «Чемпион», ремонт которого был проведен благодаря неравнодушным жителям и родителям начинающих спортсменов. Они же закупили все необходимое оснащение. Зал вольной борьбы открыт при школе номер 2. Ремонт помещения длился несколько месяцев. Его проводили собственными силами специалисты Комитета по физической культуре и спорту, неравнодушные жители и, конечно, родители. Шкурили и красили стены, укладывали кафель. Мы санузел сделали, потом здесь была сауна, мы демонтировали сауну, сделали раздевалки. У нас здесь 3 раздевалки, тренерская, санузел и полноценный зал, как вы видите, что можно полноценно проводить 5 схваток. Специализированный ковер для схваток был изготовлен по индивидуальному заказу. Он обошелся спонсором в 1 200 000 рублей. Во время торжественного открытия юные спортсмены его уже успели испытать на прочность. Было проведено несколько зрелищных схваток. Вольная борьба сегодня в Ленском районе является самым востребованным видом спорта. Желающих посещать эту секцию хоть отбавляй. Тренер набрал несколько групп детей. В общей сложности занимается в данной секции более 50 юных спортсменов. Нагрузки вообще хватает, можно сказать. Некоторым отказываю, но по возможности будем брать. Ну, как раз поговорили насчет второго тренера. Ну, так будем, конечно, будем брать, когда второй тренер появится. Работать секция по вольной борьбе начала год назад, когда в городе появился профессиональный тренер. Сначала она функционировала в спортивном зале «Карат», потом в первой городской школе. А сегодня у нее появилось собственное помещение. Таких залов, можно сказать, профессиональных вообще нет, наверное. А так, если есть, ну, штучно. И то в частных этих залах. Потом в первой школе тоже будем заниматься тоже.
родители попросили, чтобы далеко не уйти. И, как сказать, там будет заниматься начинающая группа. А здесь уже продвинутые, как бы, более-менее подготовленные. Сегодня комитет по физической культуре и спорту занимается поиском нового тренера, а также в район будет приглашен именитый борец для проведения мастер-классов. Светлана Балеева, Виталий Андреев, Ленск. К этому часу это вся информация. Мы продолжаем следить за развитием событий. До встречи в эфире.